исхудавшее тело своего маленького мальчика, и что-то ему сказать, свою ласку материнскую проявить, погладить его по головке. И в эти несколько минут она старалась ему оставить очень важное. Она говорила ему, сынок, помни, что бы ни случилось, что бы ни случилось и где бы ты ни оказался, тебя зовут Гена Воробьев. Помни, тебя зовут Гена Воробьев. Ты родился в Советском Союзе. Ты Гена Воробьев. Буквально после последней такой знаменательной встречи для нее а, случилось то, что, чего боялись больше всего матери. и от чего страшились дети? Матерей собрали и куда-то с этого лагеря переправляли в другое место. Всех взрослых с лагеря в тот день построили колонны и а, повели прочь из этого концентрационного лагеря. А дети остались в заколоченном досками бараке. И вот, проходя, когда эта колонна проходила мимо там, детского барака, буквально все матери кричали, тебя зовут Наташа, помни, ты Наташа. Там э, другая мать кричала, Коля, ты Коля, помни, ты Коля. Может, мы и встретимся еще. Почему-то матери, повторяли снова и снова эту фразу. Эту короткую фразу. Помни имя свое.